для тех, кто привык двигаться на мотивации. Мотивация – это костер. И этот костер постоянно нужно раздувать. Вот если вам нужна мотивация, то вы должны постоянно думать о том, что будет эту мотивацию постоянно раздувать. Что будет той штукой, которая будет поддерживать ваш огонь. Лично для меня мотивации как таковой не существует. Существует цель, существует дисциплина. Существует яркость и вкус жизни. Вот это те вещи, которые важны для меня. Поэтому я убрала из своей жизни все то, что называется мотивацией, потому что это исключительно маркетинговый термин, то есть это прям маркетологи прекрасно распиарили. Я про то, чтобы на дисциплине, на вкусе к жизни, на ярких событиях жизни двигаться к своим целям. Ну, как-то вот так.